жан жак Кусо сказал, что девушка и женщина — это царство нежности, царство красоты, царство терпения и любви. И поэтому я вам желаю, чтобы ваше царство нежности, терпения, красоты и любви процветало и расцветало. И чтобы вы были не только 8 марта, не только 14 февраля любимыми и любили, а каждый Божий день. Вы знаете, вся наша сильная половина, хотя намного вас и слабее мужчин, попросили Стаса Михайлова, чтобы он приехал. Но Стас не смог, но слава Богу, есть подъявление. thank you. Я всегда живу И я под солнцем Я и я Украденное Мисс Уильям Время Слово

Я создавал DimaTorzok для